السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو Бисмиллахир-рахманир-рахим. اللہ کی اطاعت کرو اور О вы те, которые уверовали, повинуйтесь Аллаху и повинуйтесь посланнику и обладателям власти среди вас. Если же вы спорите о чем-то, то возвращайте это Аллаху и посланнику, если веруете вы в Аллаха и в последний день. Это лучше и прекраснее по исходу. В этом аяте Аллах рассказал об одной основополагающей вещи относительно истинно верующего, заключающейся в том, что он должен проявлять такое качество, как повиновение, и он должен проявлять его красиво. Будь ли это повиновение Всевышнему Аллаху или повиновение Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, или обладателям власти, но если власть явно приказывает что-то против Аллаха или Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то тогда в любом случае надо отдавать предпочтение приказу Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но если власть не вмешивается в дела религии, тогда повиновение такой власти, мусульманская она или не мусульманская, обязательно. В этой связи обетованный Мессия мир ему изрекает: в Священном Коране содержится приказ «Повинуйтесь Аллаху и повинуйтесь посланнику и обладателям власти среди вас». Вы видите здесь ясный приказ повиноваться. А если кто-то скажет, что в понятии «минкум» среди вас не входит правительство, то это их явная ошибка. То правительство, которое приказывает в соответствии с шариатом, законом Бога, включается в понятие «минкум»
среди нас. Тот человек, который не притесняет нас в делах религии, входит в понятие минкум среди нас. Из Священного Корана стало ясно, и он подтверждает, что мы должны подчиняться и слушаться правительства. То есть, из этого аята Священного Корана очевидно и ясно, что мы должны повиноваться власти. Таким образом, справедливый судья нашего времени очевидно и ясно изрек, что за исключением приказов, противоречащих повелениям Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, верующий должен подчиняться всем мирским приказам, и он должен подчиняться законам своей страны. Если бы мусульмане нашего времени последовали этому золотому правилу, то во многих странах мира прекратились бы смуты и раздоры, и с большой вероятностью в них установился бы мир и спокойствие. Как бы то ни было, не вмешиваясь в спор о том, кто больше распространяет смуту, представители власти или различные группировки, и до какой степени страдает из-за этого мусульманская умма, я представлю вашему вниманию одну большую цитату Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, в которой говорится о том, какой урон и ущерб наносит непонимание того, каким должен быть уровень повиновения, важность повиновения и о том, какую значимую роль играет повиновение в распространении ислама. В наше время только мусульмане Ахмади могут проявлять истинное повиновение и могут показать миру, как можно заново восстановить достоинство мусульман. Как бы то ни было, в первую очередь нам необходимо устанавливать свои личные практические примеры повиновения и повышать уровень повиновения. В этой связи Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Повинуйтесь Аллаху, Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обладателям власти. Повиновение является такой вещью, что если оно принимается с чистым сердцем, то в сердце создается своего рода свет, и в душе возникает своего рода наслаждение и свет. Усердие не так необходимо, как повиновение, но при этом повиновение должно быть искренним, и это является трудным делом. Для проявления истинного повиновения необходимо принести в жертву личные страсти, и без этого истинное повиновение невозможно. Личные страсти являются такой вещью, которая может стать идолом в сердцах даже великих единобожников. О, насколько большой была милость Аллаха на сподвижников святого пророка, да будет доволен Аллах ими всеми, это были люди, полностью растворившиеся в повиновении посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Фактом является то, что ни один народ не может называться народом, и в людей не может быть внушен народный дух и дух единства до тех пор, пока они не приняли принципы повиновения. И поймите, что если возникает разногласие, то это является признаком деградации и упадка. Причиной слабости и упадка мусульман, помимо других причин, является разногласия и их споры между собой. Так что если они избавятся от разногласий и будут повиноваться кому повелел Всевышний Аллах, то совершится то дело, которое они хотели совершить. Община находится под защитой десницы Всевышнего Аллаха, и секрет состоит в том, что Всевышний Аллах любит единобожие, и установить единство невозможно до тех пор, пока нет повиновения. При жизни посланника Бога, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
были великие сподвижники, к мнению которых прислушивались. Бог создал их такими, что они прекрасно понимали и разбирались и в вопросах политики, потому что, в конце концов, когда Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, и Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, и другие почитаемые сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, стали халифами, и в их руках оказалась власть, то они несли на себе это тяжелое бремя так прекрасно и высокоорганизованно, что становится ясно, каким талантом советников они обладали. Но в присутствии благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, они вели себя таким образом, что как только он изрек что-то, то они считали свое мнение и понимание никчемным. И все, что изрек посланник Бога, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, они считали обязательным к исполнению. Состояние их повиновения Ему и растворения в Нем было таким, что они искали благословение в воде, оставшейся после Его омовения, и они считали благословенной ту воду, которой касались Его благословенные уста. Если бы они не обладали такой способностью к повиновению и послушанию, и каждый из них отдавал предпочтение своему мнению, и между ними возникли разногласия, то они не достигли бы таких высоких духовных степеней. По-моему, для устранения спора между шиитами и суннитами достаточным является только один довод о том, что между благородными сподвижниками не было никакого рода разногласий и вражды, потому что их развитие и успехи являются доказательством того, что они были едины между собой, и между ними не было вражды. Непонимающие противники утверждают, что ислам был распространен силой меча, но я говорю, что это неверно. Факт состоит в том, что по их сердечным артериям текли полноводные реки повиновения. И то, что они одержали победу над сердцами других людей, было результатом такого повиновения и единства, и я убежден в том, что им пришлось взять в руки меч только для самообороны. Но если бы они не были бы вынуждены это сделать, то они, безусловно, могли одержать духовную победу над миром, не прибегая к помощи меча, а только посредством своих слов. Затем обетованный Мессия мир ему привел стихотворение на языке фарси «Сухан кас диль беру аят, нашинат ладжарам бардиль». Нет никакого сомнения в том, что то, что исходит из сердца, находит отклик в сердце. И далее он изрекает: «Они приняли правду и истину, и они приняли ее с чистым сердцем. И в этом не было никакого рода показухи. Их правдивость и стала источником тех успехов. Фактом является то, что правдивый человек использует только меч своей правдивости. Лицо и весь облик посланника Бога, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, излучал свет упования на Бога, и его лицо излучало мощь и красоту. Они обладали такой притягательной силой, что притягивали к себе сердца людей, которые невольно тянулись к нему. И затем его община явила высочайший образец повиновения посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ее стойкость была больше, чем чудо. И те, кто видел ее, эту общину, невольно тянулись к ней. Одним словом, сейчас тоже очень необходимо такое состояние единства, которым обладали сподвижники. Потому что Всевышний Аллах объединил эту общину, создаваемую рукой обетованного Мессии мир ему, с той общиной, которую создал благородный посланник,
Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И поскольку община развивается благодаря примерам таких людей, поэтому вы, называемые общиной обетованного Мессии, мир ему, желаете присоединиться к общине святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вы должны создать в себе цвет, характер сподвижников. Ваше повиновение должно быть такого же вида, как у них. Ваша любовь и братство должны быть такими же, какими они были у них. Каждая черта вашего характера и ваш внешний облик должны быть такими же, какими обладали сподвижники. В одной цитате Хазрата Обетованного Мессии мир ему разъяснены им многие вещи. Во-первых, в ней рассказано о необходимости повиновения Аллаху и посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и затем о повиновении своим лидерам, своим властям и так далее. В этом заключается система власти и система общины. И повиновение халифату выше этих двух видов повиновения, потому что халифат устанавливает повеление Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И система общины подчиняется халифату. Красотой халифата является то, что иногда, когда возникает какая-то проблема и конфликт в отношениях между членами общины и людьми, назначенными на какую-то должность, то халиф времени удаляет его, и это является одной из его обязанностей. В этом месте я хочу разъяснить одну вещь. Я сказал, что послушание халифату времени выше, чем повиновение власти. В этой связи не должно возникать какого-то недопонимания, поскольку халиф времени больше всех соблюдает и призывает других соблюдать законы страны. Хазрат Обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: выражение «улиль амр», люди, обладающие властью, физически означает мирские правители, а духовно — имам времени. Так что наряду с системой мирской власти может существовать и действовать, и она существует и действует, духовная система. И мы, являющиеся частью этой духовной системы, воздвигнутой Всевышним Аллахом, являемся очень счастливыми людьми. И Всевышний Аллах воздвиг систему Ахмадийского халифата, духовной преемственности, для продолжения духовной системы имама времени, который старается утвердить власть Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним в сердцах людей. И в случае расхождения Всевышний Аллах повелел принимать решения согласно повелению Всевышнего Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Большой милостью Всевышнего Аллаха к нам является то, что у нас существует система Ахмадийского халифата, в то время как у других течений и знатоков фикха существуют свои разъяснения и толкования слов аята. Если же вы спорите о чем-то, то возвращайте это Аллаху и посланнику. И такие толкования иногда, вместо того, чтобы решить вопрос, еще больше усложняет его. Также в вопросах, связанных с современными правителями, могут возникать разные мнения и споры. Таким образом, вынесение одного единого суждения и решения возможно только в рамках Ахмадийского халифата. И сколько бы ни благодарил за это каждый мусульманин Ахмади, этого будет мало. И эту благодарность можно выразить только проявляя совершенное повиновение халифату. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал очень важные слова. Повиновение является такой вещью, что если оно принимается с чистым сердцем, то в сердце создается своего рода свет, и в душе возникает своего рода наслаждение и свет. И эти слова, безусловно, означают повиновение духовной системе. И критерием для определения уровня своего повиновения является то, рождается ли свет в сердце и появляется ли наслаждение и свет в душе в результате повиновения.
И если каждый из нас будет размышлять об этом, то он сможет узнать уровень своего повиновения, и он сможет узнать, насколько он повинуется Аллаху, и насколько он повинуется Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и насколько он повинуется системе халифата, созданной обетованным Мессией, мир ему. Если после повиновения Аллаху и Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не обретается никакого света, то, как сказал обетованный Мессия мир ему, это повиновение бесполезно. Благодаря повиновению мирским властям будет создаваться мир и спокойствие, но духовный свет и наслаждение содержатся только в повиновении духовной системе. А затем обетованный Мессия мир ему рассказал еще об одном важном моменте, о том, как можно повысить уровень своей духовности, сказав следующее: «Усердие не так необходимо, как повиновение». Сколько бы ни усердствовал человек, если при этом он не проявляет повиновения, он не может обрести никакого духовного наслаждения и света, и спокойствия в жизни. Так что те люди, которые очень гордятся своими молитвами и богослужениями, но отходят от повиновения, не могут стать наследниками милости Всевышнего Аллаха. Затем он рассказал об еще одной важной вещи, необходимой для обретения высокого уровня повиновения, сказав, что для проявления истинного повиновения необходимо пожертвовать своими личными страстями. Это значит, что необходимо уничтожить свое высокомерие, пожертвовать своим эгоизмом и привести свои желания в соответствии с угождением Всевышнему Аллаху и Его посланнику. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И только в этом случае можно обрести высокий уровень повиновения. А в ином случае, как он сказал, без этого истинное повиновение обрести невозможно. Он также изрек, личные страсти являются такой вещью, которая может стать идолом в сердцах даже великих единобожников. То есть даже в сердцах таких людей, которые утверждают, что они поклоняются единому Богу, и их сердца постоянно погружены в поминание Всевышнего Аллаха, личные страсти могут стать идолами. Да, в них, несомненно, есть притязание на поклонение Всевышнему Богу, но в их сердцах есть идолы самолюбия и гордыни, и наступит время, когда они лишают человека даже самого малого уровня повиновения, несмотря на их большие притязания. Хазрат обетованный Мессия мир ему четко и ясно разъяснил, что сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, достигли высокого результата своего поклонения только после проявления ими искреннего повиновения, которое является для нас примером. Есть один хадис, в котором святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрекает: «Повинуйтесь своему правителю, даже если над вами будет назначен эфиопский раб, голова которой подобна изюмине». Это означает, что если даже он слаб умом, то необходимо повиноваться ему. Хазрат обетованный Мессия мир ему, связывая развитие народа с повиновением, изрекает: «Ни один народ не может называться народом, и в них не может быть внушен народный дух и дух единства до тех пор, пока они не приняли принципы повиновения». Так что принятие этого принципа является секретом развития. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, также сказал, что развитие обретается благодаря нахождению в общине и послушанию словам имама времени и повиновению ему. Без этого невозможно обрести развитие. Если в наше время мусульмане поймут этот принцип, то они могут стать такой великой силой, что мир не сможет противодействовать им.
Но мы, называющие себя мусульманами Ахмади, должны приложить усилия для обретения совершенной покорности, поскольку Всевышний Аллах назвал повиновение наилучшим исходом для духовных общин. Да, это является фактом, что исход будет прекрасным, если будет проявляться повиновение, и благодаря чему произойдет преобразование. И даже в мирских системах мы видим, какие удивительные вещи проявляет дух покорности. Из истории нам известно, что Наполеон взял на себя заботу о Франции в то время, когда Франция деградировала, после нахождения на вершине. Ее положение ухудшалось день за днем. И в это время Наполеон сказал людям: «До тех пор, пока в вас есть разногласия и раскол, вы не можете достигнуть успеха. Если вы можете создать в себе способность к повиновению и покорности, то вы победите и достигнете успеха в развитии и положения в мире». И люди, желающие стране добра, услышали его и начали собираться вокруг него, и приняли его в качестве своего лидера, и они показали прекрасный пример повиновения и покорности. Он вдохнул в них такой дух, что они собрались вокруг него и повиновались ему в каждом деле. Более того, рассказывают, что они явили такой пример повиновения, что это изменило жизнь самого Наполеона. Несмотря на то, что он сам призывал к повиновению, когда он увидел проявление повиновения на практике, это произвело революционное преобразование в его жизни. Как бы то ни было, наступило такое время, когда Наполеон после Большой войны потерпел поражение. И он был сослан и находился в заточении на одном из островов Италии. И затем, с помощью нескольких человек, он был освобожден и вернулся на берег Франции. В это время во Франции уже установилась новая власть и новая государственная система. Король призвал священников и посредством них сделал так, что генералы и солдаты принесли присягу на Библии и поклялись, что они будут подчиняться новому правительству. Король заставил людей поклясться, положив руку на Библию, потому что он знал, что Наполеон внушил в людей такой дух повиновения, что если он вернется, они снова присоединятся к нему. Когда Наполеон, благодаря помощи нескольких друзей, освободился из своего заточения, и несколько человек помогли ему вернуться во Францию, он начал собирать вокруг себя простых людей и землевладельцев, которые остались преданными ему, но они не были опытными солдатами, и у них не было оружия. Когда об этом узнал король, он направил туда генерала с армией, чтобы уничтожить их. И они случайно встретились в одном узком ущелье, через которое могут пройти только несколько человек, стоящих плечом к плечу. Наполеон приказал своим солдатам идти вперед, но правительственные войска расстреляли их. Затем он снова отправил туда своих солдат, и их тоже уничтожили, и их исход был тем же самым. Затем его солдаты сказали: «Нет никакой возможности идти дальше, потому что враг стоит впереди, место очень узкое, и невозможно укрыться от пуль». Более того, они говорят, что они поклялись на Библии, что они будут поддерживать короля и уничтожить Наполеона и его солдат. В таком положении мы не можем наступать на них так, как это следует. Ущелье узкое, поэтому наши солдаты бывают убиты. Поскольку Наполеон сам воспитал и тренировал солдат, которые теперь находились на стороне новой власти, и он внушил в них дух повиновения и покорности, поэтому он сказал тем солдатам, которые были с ним сейчас: «Идите в ущелье и скажите им: Наполеон говорит, чтобы вы освободили дорогу». Но солдаты продолжали стрелять и говорили: «Мы поклялись на Библии, поэтому теперь мы не можем слушаться приказов Наполеона».
Наполеон не поверил в это, потому что он думал: «Я сам воспитал их, поэтому невозможно, чтобы они не слушали меня. Я внушил в них способность повиноваться и быть покорными. Как это возможно, чтобы они стреляли в моих солдат?» Затем были отправлены еще люди, которые тоже были убиты, и их конец был тем же самым. Затем Наполеон сам пошел вперед, сказав: «Как это они не будут слушать меня?» Он сказал им: «Я Наполеон, и я приказываю вам освободить дорогу». Один из офицеров ответил ему: «Теперь уже прошли те дни, когда мы беспрекословно подчинялись вам. Мы поклялись в преданности новой власти». Но Наполеон был уверен в том, что они не могут так быстро забыть урок покорности, которому он их научил. И он сказал: «Мои солдаты все равно будут двигаться дальше, а если вы уже забыли мой урок, то пусть кто-то из вас, кто хочет это сделать, стреляет в грудь своего правителя. До этого времени я был вашим правителем». Когда Наполеон сказал им это, старое чувство преданности и покорности вернулось к ним, и они прокричали: «Да здравствует Наполеон!» И они побежали на его сторону и присоединились к нему. Более того, рассказывают, что некоторые из них плакали как дети. Когда эта новость дошла до генерала, который находился в тылу армии, он с большой группой войск двинулся вперед, чтобы напасть на них. Но когда до его ушей дошел голос Наполеона: «Ваш правитель Наполеон призывает вас», тогда этот генерал и вся армия, забыв свою присягу на Библии, присоединились к нему и восстановили свой первый обет покорности. Но как бы то ни было, это была попытка Наполеона после сильного раскола во Франции заново создать в людях чувство повиновения. Хазрат обетованный реформатор, мир да пребывает с ним, рассказав об этом примере, сказал: «Наполеон и подобные ему лидеры не обладали той Божьей поддержкой, которая бывает у истинной религии, но тем не менее они произвели большое преобразование в людях. Состояние же людей, дающих баят, обет верности, бывает совсем другим. Суть баята состоит в растворении себя в повиновении тому, кому дается баят. И эта суть баята является настолько высокой, что ее нельзя сравнить с повиновением в мирских делах. И это принцип «повинуйтесь Аллаху и повинуйтесь посланнику», и обладателем власти среди вас является таким принципом, что до тех пор, пока какой-то народ не следует ему, даже если они следуют истинной религии и не знает о нем, он не может быть успешным. बैत का तो मफहूम ही इताअत में अपने आप को फना करना है और ये मफहूम इतना बुलंद है कि दुनियावी अमूर में फरमाबरदारी इसका मुकाबला कर ही नहीं सकता। आपने फरमाया कि ये गुर अतीउल्लाह व अतीउर रसूला व उलिल अम्र मिनकुम ऐसा है कि जब तक कोई कौम इस पर अमल नहीं करती, खा वो सच्चे मजहब की पाबंद हो या इससे ना। Так что очень необходимо всегда помнить эти слова Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Фактом является то, что ни один народ не может называться народом, и в них не может быть внушен народный дух и дух единства до тех пор, пока они не приняли принципы повиновения. И поймите, если возникает разногласие, то это является признаком деградации и упадка. Всевышний Аллах четко и ясно разъяснил это следующими словами: «И держитесь все крепко за верфь Аллаха и не разделяйтесь». Но несмотря на это ясное повеление Всевышнего Аллаха, к несчастью, мусульмане дошли до предела разногласий между собой, и они забыли о тех милостях,
которые Он оказал им. Поэтому они достигли предела упадка и поражения. Таким было положение при жизни Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. А сейчас, по сравнению с тем временем, стало еще хуже. Но, к сожалению, они все еще не понимают это. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: если они избавятся от разногласий и будут повиноваться кому повелел Всевышний Аллах, то есть имаму времени, Хазур поясняет, потому что в наше время он является тем единственным имамом времени, которого воздвиг Всевышний Аллах как искреннего слугу святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и он является обетованным Мессией, мир ему. И если они будут следовать ему, то они увидят, как Всевышний Аллах вложит благословение в каждое дело. Да уразумит их Всевышний Аллах. И он сказал: община находится под защитой десницы Всевышнего Аллаха. Похожие слова можно найти в высказываниях святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И до тех пор, пока не будет установлено такое единство, невозможно будет встретиться со Всевышним Богом и достигнуть других успехов. Всевышний Бог встречается только с теми людьми, которые обладают глубоким пониманием единобожия и единства. Так что мы не должны радоваться только тому, что мы принесли обет верности. Очень необходимо понять истинную суть баята, которая содержится в самом слове «баят», означающего «отдать себя». И тогда мы сможем стать наследниками милости Всевышнего Бога. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в качестве примера привел Хазрата Абу Бакра, Хазрата Умара и других сподвижников, которые были теми людьми, к советам которых прислушивались и которые обладали глубоким пониманием мирских вещей и политических вопросов. И эти их черты проявились прекрасным образом, и они прекрасным образом управляли государством в свое время. В то время как при жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, казалось, что они ничего не знают, их образ жизни был таким, что было совершенно повиноваться, подчиняться и следовать повелениям. И свои мнения, знания и разум они считали низкими. Но затем мир увидел, как эти сподвижники, когда наступило их время, наставляли мир. И благодаря этому воспитанию в период праведных халифов были видны прекрасные примеры единства. В истории ислама рассказывается об одном событии, с которого стали очевидными мудрость, бескорыстие и забота об интересах общины Хазрата Абу Убейда, да будет доволен им Аллах. Рассказывается, что во время битвы Хазрат Абу Убейда получил письмо Хазрата Умара, в котором было написано о смерти Хазрата Абу Бакра и о том, что Хазрат Халид бин Валид отстранен от командования армией, и вместо него назначается Хазрат Абу Убейда. Но Хазрат Абу Убейда в интересах общины не сообщил об этом Хазрату Халиду. И он не сообщал об этом до тех пор, пока не произошло примирение с жителями Дамаска. И подпись на договоре о примирении поставил Хазрат Халид бин Валид. После всего этого Халид бин Валид узнал, что он уже не командующий армией, и вместо него назначен Хазрат Абу Убейда. И он высказал ему претензию: «Почему ты не сообщил об этом?» Но Хазрат Абу Убейда не обратил на это внимания и начал хвалить его выдающиеся подвиги, достойные похвалы. В это время мусульманский полководец, показывая прекрасный пример повиновения халифату, сказал: «Над вами назначен амин, достойный доверия этой уммы». Хазур поясняет, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
даровал титул Амина Хазрату Абу Убейде. В ответ Хазрат Абу Убейда сказал: «Я слышал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назвал Халида бин Валида Сайфуллах, меч Аллаха, и наилучшим молодым человеком своего племени. Так что это является прекрасным примером повиновения решению халифата времени с радостью». इस्लामी जर्नैल हज़रत खालिद बिन वलीद ने इस मौके पर इताअत खिलाफत का इंतहाई शानदार नमूना दिखाते हुए कहा कि लोगों, तुम पर इस उम्मत के अमीर मुकर्रर हुए हैं। हज़रत अबू उबैदा को आन सल्लम ने अमीन के लक़ब से खिताब दिया था। हज़रत अबू उबैदा ने जवाब में कहा, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है। В наше время тоже иногда возникают такие случаи. Хотя в целом, по милости Всевышнего Аллаха, в общине есть хорошее чувство повиновения, но иногда происходит так, когда кто-то освобождается от своей должности, то у него сразу возникают вопросы, почему это произошло и какой у меня недостаток. Если бы мы следовали таким примерам, которые показывают нам история, то никогда не возникали бы такого рода вопросы. Как бы то ни было, мы всегда должны помнить, что сегодня у нас тоже сохраняется тот же самый Коран, в котором содержится повеление Всевышнего Аллаха. И мы следуем тому же посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который наставил нас, и эти наставления мы находим в сборниках хадисах. Но при этом посмотрите на положение мусульман, в каком положении они находятся. Они либо распространяют смуты и раздоры между собой, либо протягивают руку перед миром. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что этот раскол между мусульманами нашего времени, спор между шиитами и суннитами, и более того, еще больше разделение мусульман нашего времени, все это происходит из-за того, что они отошли от повиновения. И это является свидетельством упадка. А если сегодня мусульмане объединятся, то обвинение в том, что ислам распространился силой меча, тоже прекратится. Единство и повиновение сподвижников было таким, что одержало победу над сердцами людей. Так что сегодня очень необходимо такого же рода единство. Хазрат обетованный Мессия мир ему обратил особое внимание своей общины к тому, чтобы вы создали в себе примеры, подобные примерам сподвижников, и чтобы ваш меч правдивости продолжал разить ложь врагов ислама. И это возможно только тогда, когда в каждом из нас появится совершенное повиновение и покорность, и когда каждый из нас будет прилагать усилия для этого, когда мы будем проявлять совершенное повиновение Аллаху и Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и тогда нам будет дарована часть того света, который был дарован святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Так что большой обязанностью каждого мусульманина Ахмади, после того, как он дал обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему, чтобы он, будучи примером повиновения Аллаху, Его посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обладателем власти, привлек к себе внимание мира. И это и есть тот способ, благодаря которому мы можем одержать победу над сердцами людей этого мира. Это и есть то оружие, благодаря которому мы можем одержать победу над сердцами людей этого мира, собрать людей и привести их ко Всевышнему Аллаху и Его посланнику. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Благодаря чему мы можем наставлять людей, благодаря чему мы можем закончить смуты этого мира, потому что, как я уже сказал, у нас есть повеление Всевышнего Аллаха в виде священного Корана, который достоин повиновения
и достоин того, чтобы следовать ему. И у нас есть прекрасный пример святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, повиновение которому сделано обязательным для нас. У нас существует духовная система повиновения обладателям власти, которая обращает наше внимание к повелениям Всевышнего Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Так что нет ни одного повода, чтобы мы не отличались от других людей. Да одарит нас Всевышний Аллах способностью, чтобы мы всегда оправдывали надежды и чаяния Хазрата Обетованного Мессии мир ему, которые Он возлагал на нас. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر